Господь, во имя Иисуса, мы благодарим Тебя за Твое присутствие сегодня. Мы просим Тебя, Господь, чтобы Ты пришел сюда сегодня, как наш учитель, чтобы Ты открывал наши духовные глаза, видеть сокровенное из Твоего Слова, чтобы Ты открывал нам сердце, воспринимать того, что Ты имеешь для нас, и улучшить Твою жизнь во славу Твою. Мы благодарим и славим Тебя, Господь, что Ты уже услышал нас. И мы молимся во имя Иисуса Христа. Весь народ сказал? Аминь. Аминь. Слава Богу. Ну что, мы продолжаем наш семинар о интимном отношении христианской семьи или сексуально-половое отношение христианской семьи. Аллилуйя. Давайте, пожалуйста, откроем первое послание Коринфянам, если у вас есть с собой свою Библию. Первое послание Коринфянам, 7 главу. Первое послание Коринфянам, 7. Я буду читать с первого стиха по 5 стих. А о чем вы писали ко мне, то хорошо человеку не касаться женщины. Человеку, о котором речь идет здесь, речь идет о неженатых. Аминь? Вы поняли, да? То есть они хотели знать, верующие в этом городе Коринфе, они хотели знать, какое должно быть правильное христианское отношение между молодым человеком и девушкой или женщиной. И Библия говорит, если он не женат, если он всего лишь молодой человек, и она всего лишь молодая женщина, она не жена, он не муж, то хорошо, чтобы не просто не встречались, хорошо не просто, чтобы они не спали, хорошо вообще, чтобы не прикасаться к женщине. Так, теперь, а как же насчет тех людей, которые уже женаты и замужем? Со 2 стиха. Но во избежание блуда каждый имеет свою жену, и каждая имеет своего мужа. Заметьте всегда, что Библия не говорит, каждый имеет свои жены, и каждая имеет своих мужей. Там написано, каждый имеет свою жену. Ты имеешь право только на твою жену. И ты имеешь право только на своего мужа. Аминь? Каждый имеет свою жену. Я понимаю, что возможно, что многие из нас уже нарушили эти заповеди до прихода к Богу. Поэтому есть прощение во Христе Иисусе, когда мы приходим к Нему. Если вы не получаете прощение на это будет все равно сказываться на вас, на вашей жизни, будущее, настоящее, на вашей супружеской жизни. Это все равно будет преследовать вас, если вы не получите прощение за это. Потому что у вас не будет прощения в вашей семье, у вас не будет глубокого удовлетворения в вашей семье, потому что вы нарушили Божьего закона о взаимном отношении между женщиной и мужчиной. Так что каждый человек имеет только свою жену, и женщина имеет только своего мужа. Муж оказывает жене должное благорасположение, подобно и жена мужу. Жена не властна над своим телом, но муж. Равно и муж не властен над своим телом, но жена. Не уклоняйтесь друг от друга, разве по согласию, на время, для упражнения посте и молитвы. А потом опять будьте вместе, чтобы не искушал вас сатана невоздержанием вашим. Вы видите два элемента в этом местописании. Первый элемент, который мы видим, это то, что с одной стороны Библия говорит, чтобы человек не женатый не прикасался к жене, или чтобы, и наоборот, чтобы мы не имели ничего общего с человеком другого поля, если
ni zakonom brake. A z druhej strany, v eтой самой главе через стих говорится о том, что женщина или жена не должна отказываться мужу. И о том, что муж не должен отказываться жене. Где грань между этими двумя элементами? Почему тут нельзя и тут уже возможно? Почему до брака невозможно вступать в половые или интимные отношения, противоположные же поле? Почему именно после брака? Библия говорит, что наше тело, 1 Коринфянам 6 глава и 3 главу, есть храм Божий. Аминь. Вообще-то, человек не принадлежит себе. Есть тот, кто создал землю и небеса. Псалом 23 говорит нам, что Господня земля и все, что в ней, это включительно человека. То есть Господня земля и все люди, которые на этой земле живут. Кащие Господне. Так, Господня земля и все, что в ней. И Библия говорит, что мы принадлежит Господу. Следовательно, наша плоть, наше тело принадлежит Господу. И когда развитие этой мысли, мы считаем 1 Коринфянам 3 главу и 6 главу, что наш храм, наше тело есть храм. Что такое храм? Это как церковь. Есть дом для Духа Божьего, для живого Бога. И до замужества человек имеет только один Господь над своим духом, своей душой и над своим телом. Поэтому, когда мы приходим к Христу Иисусу, мы говорим, мы принимаем Тебя своим Господом и Спасителем на 100%. Но когда человек выходит замуж, женщина, или человек женится во время бракосочетания, происходит церемония, которая не только церемония для общества, в котором мы живем, но которая является законной церемония и перед Богом, который создал то, что мы называем институт брака. Бог создал институт брака, то есть, чтобы люди женились на друг друга, и поскольку это Бог образовал этот институт, это Бог допустил, чтобы мужчина нуждался в женщине, и, следовательно, чтобы женщина нуждалась в мужчине, Бог знает, что они также не обойдутся без своего тела. И поэтому Бог нам говорит, что двое плоть станут одна плоть. То Бог хочет, чтобы был какой-то контакт, чтобы было какое-то взаимоотношение между плотью. Две плоти сходятся вместе, и в процессе две плоти становятся одной плотью. Это значит, есть какой-то союз, правда? И будущий Бог, который понимает это, что мы будем нуждаться друг в друге не только духовно, что мы будем нуждаться в друг друге не только душевно, что мы будем нуждаться в друг друге не просто эмоционально, понимает о том, что для того, чтобы исполнить все потребности человека, либо женщины, либо мужчины, на основании, на уровне духа, тела и эмоций, и души, необходимо прикасаться друг к другу. Поэтому есть церемония, которую мы называем бракосочетание. Это может быть в виде обручения или же в виде расписи в ЗАГСе или в церкви, как это называется, обручение называется. Венчание, или это может быть в виде венчания или расписи. И что это за церемония? И почему в церкви Бога Живого
ni принимается только то, что человек живет женщиной, или женщина живет мужчиной, как законное отношение. Почему мы говорим, что если люди не расписаны или не получили благословение, что они живут вне закона, вне Божьего благословения, потому что во время бракосочетания, либо во время расписи, или во время венчания, происходит то, что Бог делает. Я вам это расскажу. Бог приходит во время подобного случая и говорит: мужчина, до сегодня ты жил для себя, и ты имел меня как твоего Господа и Спасителя. Я имел тебя 100%. Женщина, допустим, ты жила сама по себе, и ты имела меня. Я имел тебя как, на 100%. То есть, вы помните, Библия говорит, что тело не для блуда. И чтобы воля будет для вас, это освящение ваше. То есть, мы посвятили себя Господу. Мы жили в чистоте перед Богом. И теперь, во время брака, мы, которые из тех прав и власти, которые Бог имеет над человеком, либо мужчиной, и над женщиной, Бог делегирует некоторые из этой власти супругой или супругу. То есть, раньше я принадлежал Богу 100%. Когда я женился, Бог отдал власть над моей плоти, не только мне и ему, из той власти, которая ему принадлежала, он взял некоторые из них, ту власть, которую он имел раньше над моей плоти, он берет и обвиняет, он отдает это право, эту власть моей жене. И та власть, которую Бог имел над женщиной, над телом ее, как ее Господь и Спаситель. Та власть, которую она имела раньше, он имел раньше, он берет эту власть над ее телом и отдает эту власть мужу. Вы понимаете? То есть сейчас произошло божественный обмен. И после которого Библия нам говорит, Бытие 2 главу, вы можете считать, после подобной церемонии, 25 стих, 2 глава Бытия, мы считаем, что и были оба ноги, Адам и жена его, и не стыдились. Почему? Потому что Бог производил акт соединения. И с этим актом соединения происходит акт передачи чего? Власти. Или акт делегирования власти мужу и жене. И поэтому мы говорим, что человек вошел в законное отношение или в законный брак. Понимаете? Поэтому если человек самовольно или самозванно идет без щита власти, он просто идет и находит себя женщину, или женщина просто находит себя мужчину, и они начинают жить, они нарушают не просто природный закон, они грешат непосредственно против их создателя. Вы говорите, что кому это страшно? Она согласна, я согласен. Поймите, вы не попали сюда случайно. Человек тот, кто создал вас сюда. Если вы хотите с ним спорить об этом, он может очень быстро этот вопрос решить. Он может просто отнять у вас жизни, и у вас жизни вас пока и вы ответите перед ним там. Тогда у вас уже не будет адвоката.
Toka zoi on, isho wypolużyć na gradu art. I wieczny pesz, żara nazywa się. O, zera ognena, tam już raz na kaneszta. Deixa lá também, mas... Vos medie za grech. Vos grech плохи. Видите? Поэтому мы не можем спорить с Богом. Он имеет вся власть, все контролы над нашей жизнью. То, что мы живем сейчас, очень часто мы думаем, что это благодаря нам. Но очень быстро также мы можем убедиться, что мы тут не при том. Серьезно. Даже в твоей жизни. Ты не можешь решать даже ни грамма вещи. Ты можешь решать, пока Бог тебе дает власть и возможность решать. Поэтому позвольте мне, пожалуйста, спросить сегодня. Сколько из вас здесь может быть на подобном собрании христианском, может быть, в нашей церкви первый раз? И, может быть, ваша жена ходит, или ваш муж ходит, или, просто пускали ее, или вы просто, я пойду с тобой, ничего, просто посмотрим, что там. Вы всегда видели себя как нерелигиозный человек. Если вы хотите знать, я, которого вы видите здесь, я на первом месте самый нерелигиозный человек, который вы можете представить себе. Мы не религиозные. Мы только общаемся с нашим Отцом Небесным. И Он благословляет нас. Тут отказывается от чего-то хорошего. Только глупый, правда? Правда. Видите как? Поэтому мы не отказываемся от того, что Бог нам дает. Мы предлагаем всем, чтобы поделиться с ними. Так что я бы хотел помолиться за тех людей, которые, может быть, вообще-то считали, что они случайно сюда попали. Или они просто пришли посмотреть. Короче, они или говорят, что я такой, я так себе, я, конечно, верующий, но в душе. Что-то там есть, разум. Мы знаем, что, конечно, разум есть, конечно. Но больше, чем разума, есть Бог. И который создал нас. И перед которым мы всем дадим отчет. Видите, что мешает людям прийти к Богу и осознать Его своим Спасителем. Это только одна причина. Вы знаете, как называется? Гордость житейская. Если человек смирит себя, он всегда увидит Бога. Смиренный, Библия говорит нам, смиренному Бог дает благодать. Но особенно мужчины, конечно, они это уже испробовали в своей жизни. Пока не постучится по голове, они часто не признают. Но, конечно, вам не надо дождаться такого стука в голове. Вам повезло, что вы здесь сегодня. Так что, видите, Бог, слава Богу, что Он есть Бог. Он такой добрый, что есть, Он не заставляет, Он не компатия, или как это. Во время компатии все быстренько, конечно, забежали. Но тут Бог говорит, что нет, подумай и приди, пока не поздно. Слава Богу за Бога. Никто уже еще от этого не пострадал, что он пришел к Богу. Но тот, кто не пришел, то постоянно мучится. А от того-то он не понимает. Ему говорят, он говорит, что я это не понимаю. Конечно, ты не поймешь своим умом. Бога-то он в лаборатории нельзя его обнаружить. Он не вещества, он есть дух. Там-то и дело. Поэтому не познавается умом человеческим. Это слишком маленький, чтобы познавать Бога. Нужно включить свою духовную личность, свой дух, чтобы его познавать. Короче, до того, как мы продолжим, просто у меня такое побуждение в сердце. Помолиться за наших братьев и сестер, или за наших друзей, которые, может быть, пришли на наше богослужение, на наше собрание первый раз. Если вы пришли сюда первый раз, может быть, даже не первый раз, может быть, второй раз,
Но еще не приняли Иисуса Христа своим Господом и Спасителем. До того, как мы продолжим, желательно, чтобы вы тоже были спасены. Просто перешагните. Перейдите с этого царства тьмы, с этого царства тьмы, царства света. Алло, да. Царства света, царства Иисуса Христа. Это мгновенно. Тогда уже никто уже не придется вам убедить или убеждать, что Бог есть. Потому что вы сами почувствуете его на себе. Буквально мгновение надо будет. Я, допустим, думал, что я мудрый такой. Когда я попал на такое собрание. Колледж закончил, все есть. А потом я видел, как люди разговаривают с Богом. Я понял в себе, что тут эти люди кое-что знают, которые я не знаю. Что такие, они получше. Но я не хотел признаваться в этом. Гордо, щитецка. Пока не получил. Пока врачи не сказали, что неизлечимая болезнь, все, умирай. А куда-то умирать, когда я не уверен, куда я пойду. А если вдруг там есть. Но слава Богу, конечно, что я все-таки решил. А он меня вылечил. Я свой еще проповедую сегодня. Да. Спорить с Богом. Конечно. Если уж так говорить, то рано или поздно все-таки каждое колено преклонится перед ним. Но видите, я сказал рано или поздно. Значит, может быть рано, может быть во время, и может быть поздно. А если уже поздно, значит уже не вернешь. Не дай Бог, чтобы для кого-то из нас было поздно сегодня. Итак, мы должны, конечно, все-таки начать. Тут здесь первый раз, или может быть второй, и так далее. Но вы хотели действительно иметь то, что все эти люди имеют. Вы хотели познакомиться с Иисусом. Мы помолимся за вас до того, как мы продолжим. Просто поднимите. Господь Иисус, я благодарю Тебя, что Ты меня привел в Твое присутствие, в Твой дом. Я благодарю Тебя, Господь, что Ты умер за меня, чтобы я имел жизнь здесь, на земле, и загробной жизни. Я благодарю Тебя, Господь, что Ты прощаешь грехи, Ты разрешаешь проблемы. Поэтому я каюсь, Господи, что я так долго жил без Тебя. Я прошу Тебя, прости меня за все мои грехи. Омой меня кровью Иисуса, чтобы с этого дня я начал жить по-другому, а быть за Тобой, и чтобы я больше не шел с течением мира сего, но чтобы я начал ходить с Тобою до жизни вечной. Я благодарю Тебя, Господь, что Ты услышал меня сегодня, что Ты простил мне мои грехи сегодня, и что кровь Иисуса омыла меня с этого дня. Я новый человек во Христе Иисусе. Я благодарю Тебя, Бог мой, Спаситель мой, я благодарю Тебя. Принесу славу и благодарение, что Ты меня нашел и спас. Слава Тебе, Господь. Слава Тебе, Иисус. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Давайте поздравим их. Аллилуйя. Обнимите их радостно. Поздравьте. Поздравьте. Братья и сестры, сзади и впереди. Поздравьте людей возле вас. Слава Богу. Мы рады за вас. Пускай Господь вас благословляет. Слава Богу. Слава Богу. Теперь то, что вам надо делать, это у всех вас есть Библия, да? Или Новый Завет, что-то подобное. Все есть, да? У всех есть. Начните читать. Поздновато. Конечно, если вы начнете с Ветхого Завета, Старого Завета, да,
То я сразу вам скажу, что вы многого не поймете отсюда. Вам надо сначала начать с этого Нового Завета. Там более понятно такое. И это, во-первых, то, что вам надо начинать делать. То есть через Слово, через Библию Бог начнет говорить с вами, общаться с вами. Кроме того, вам надо начинать... я всегда все молились, все, абсолютно все молились. Я даже слышал, что и Хрущев, и Сталин, даже Ленин, все молились, когда плохо. Когда мужику, как у вас говорят, когда мужик со стороны что-то молится, как Господу призывает. Ага, пока что давай. Пока гром не грянет, мужик не перекричит. Молодец. Но это глупый мужик так делает. Ждет, пока гром не грянет. А мы, разумные, как мы с вами, мы не ждем, пока гром не грянет. Правда? Мы сами приходим до того. А у вас где муж? Уехал? Я вижу, что вы одна там. Можно было бы его пригласить. Ничего. Да? А он к матери поехал, да? Слава Богу. Слава Богу, вы знаете. Я просто видел, что вы одна там. Хорошо, слава Богу. И во-вторых, что научитесь как-то разговаривать с Богом, просто молиться Ему своими словами, не обязательно какие-то выученные слова или выученные тексты. Вы поймите, что эти выученные тексты, да, слова, которые написаны, многие из них были написаны в 17-18 веке, согласны? А человек, который жил в 18 веке, да, или 19, или 17, откуда он знает, чем вы живете сегодня? Он же не знает, какие ваши нужды, переживания душевные, он же не знает. Он писал, как он чувствовал тогда. Поэтому вы тут пишите или говорите Богу, то, что вы чувствуете в сердце, что вы хотите, чтобы Он делал для вас, чтобы Он помог вам. Попросите его своими словами. Поэтому тут в основном мы молимся, в принципе, своими словами. И еще есть такое понятие, как Дух Святой. Дух Святой сходит на нас. И Он начинает давать нам, всем верующим, Он дает дар иных языках. Это дар, как вам сказать, как человек начнет говорить на английском языке. Вы, наверное, заметили, что пока мы молились, да, что-то, какие-то слова были звучены, но не русские, да? Вы заметили такие, что были такие слова, правда? Может, возле вас молились или со сцены молились, что-то не русский, правда? А это то, что мы называем, что языки ангельские. Вам тут Бог даст. Конечно, когда вы начнете ходить с Богом и приходить на служение, за вас помолиться, и Бог вам даст. И вы сможете прямо говорить с Богом, прямо на духовном языке, на Его языке, на небесном языке. Это привилегия знать Бога, дорогие мои. Пока некоторые люди спорят, есть ли Бог или нет, они разговаривают ангельским языком. Уже до спора нет. Мы уже переживаем небо, а они тут спорят. Но пускай спорят, какая разница. Мы уже там встретимся, разберемся. В том прав, он не прав. Но мы с вами уже не вступаем в полемику, слава Богу. Аллилуйя. Поэтому следующее, конечно, которое нужно будет вам делать, это приходить на служение. Я не знаю, может, вам сказали, где мы собираемся. Мы здесь не собираемся, в принципе, это только на семейные. Вы все знаете, где мы собираемся, да? Вы знаете, да? А сзади там, вы знаете, где мы собираемся? Да, это там в Королево, недалеко отсюда, 5 минут отбей, по-моему. Вот, на Королево, и 10 часов утра, и послезавтра, это по воскресеньям, да, 10, 14 и 19. 19 это уже для людей, которые нуждаются в исцелении и так далее. В основном так люди ходят с утра, может быть, 10 утра или 14, и по четвергам еще. 19. Добро пожаловать. Вы уже считаетесь как бы уже членами счастья этой церкви, так что вы можете приходить как к себе домой. И вам помогут найти домашние группы, чтобы в вашем районе вы могли сообщаться с верующими. Слава Богу.
Короче, то, что мы говорили с вами, вы уже поняли это, да? Что Бог часто, когда человек женится, почему это необходимо? Потому что тут Бог делегирует власть. То есть Он передает та власть, которую Он имеет над женщиной, мужу, так? И та власть, которую Он имеет над мужем, Он передает кому? Жене, так. И не просто женщине, женщин много, а жене. Поэтому здесь написано, первое послание Коринфянам, которые мы читали. Если у вас есть Библия, откройте, пожалуйста. Первое Коринфянам, которые мы читали с вами. 7 главу. Муж оказывает жене должное благорасположение. Так? Подобно и жена мужу. Что это значит? Я вам хочу сказать, что здесь речь идет о сексуальных взаимоотношениях. Муж должен, видите слово, не может, не советуется, а должен оказывать жене должное внимание и расположение. Так. И жена также должна оказывать мужу должное благорасположение. Жена не властна, почему? Потому что жена не властна над своим телом, но муж. Понимаете, почему? Я вам это объяснил. Потому что Бог во время обручения дает власть над плотью жены кому? Мужу и следовательно и другому также. Вот. Библия говорит, что когда вы уже вышли замуж или женились, что муж теперь уже не властен над своим телом. Очень часто мужья говорят, то что, ну, я телевизор хочу смотреть, да, ты, слишком много хочешь, иди отсюда, иди спи, это самое. То это человек, который так говорит. Он не благоразумный, он не мудрый, он не понимает, за что такое семейная жизнь. Он только туда попал, но случайно. Да, он не разбирается. Потому что если бы он знал Слово Божие, он бы знал, что Библия говорит, что теперь ты как муж, ты уже не властный над своим телом. Твоя жена имеет право не просто требовать, а то, что она хочет. Она имеет право. Да, и наоборот. То есть, жена не говорит, что мне не нравится, что ты как... Очень многие жены обвиняют своих мужей в том, что они как агрессоры. Как это называется? Как это у вас называется? По-русски я не знаю. Но есть такое. Обвиняют мужей, что он как вампир или как. Да, если он вампир, молись, чтобы Бог тебя укрепил. Если не укреплись, подойди, мы помолимся вместе. Бог что-то сделает. Потому что Бог сам говорит, что ты не должна отказаться. Потому что тело жены, даже это не ей принадлежит. Это муж, так? Если мы понимаем, это элементарные вопросы, не может быть такие вещи, что жена судит мужа, что он много хочет. На Западе такое есть. Потому что они сами не понимают, что такое. Не разбираются. Они уже не хотят, не знают, что они хотят. И наоборот. Понимаете? Если тебе не хочется в это время, данное время, или у тебя есть какие-то проблемы, объясни культурно. Ну что, не хочу. Ну, открой, поэтому Бог нам дал язык. Открой уста и говори, объясни нормально, логически. Аминь. Потому что есть очень многие люди, которые, да, жены, мужья и так далее, они не хотят говорить об этом вопросе. О каком? То есть об интимном отношении. Они не хотят, не любят говорить, им даже стыдно.
Они ждут, когда они ждут, когда они попадут туда, на небо. Что тогда все будет ясно. А тогда вам, может быть, вам еще не сказали, что перед тем, как мы попадем туда, что мы изменимся. То есть тело, останется такое же тело, то я буду тебя узнавать. И ты будешь тут меня сразу, ты меня знаешь там. Либо в аду, либо в раю. Но это тело качественно изменится. То есть то тело будет то же самое такое, по облику, такой же. Но потребность качественно изменяется, поэтому не будет уже такой потребности, как сексуальная. То есть то, что Бог дал вам генетические органы, да, женские мужские, это для употребления на земле. Так что, если ты не воспользуешься, поздно будет. Аллилуйя! Это в нашей церкви мы говорим, вы познаете истину, и истина сделает вас свободными. Правда? Правда. Поэтому мы говорим только истину. Поэтому Библия говорит, что не скрывай ничего от своего мужа. Потому что муж или жена не властна на своей плоти. На своей плоти. И наоборот. И поэтому, даже если вы скрывали раньше, все, мы раскроем здесь все сегодня. Потому что у меня есть картина здесь, я принесу скоро. Жена и муж должны знать, допустим, когда ты женишься, или ты уже женился. Говорят, что интимные отношения для тебя, как мужа, или для тебя, как жены, и ты не знаешь, что там заключается, что там туда входит. Следовательно, ты никакую пользу не получишь оттуда. Ты можешь получить какие-то то там случайно, то там попадается, то там случайно попадается. Но постоянно копаться туда и получить того, то, что Бог хочет, мы уже доказали. Поэтому, если вы первый раз, наверное, вам не понять. Но мы уже в прошлый раз говорили об этом, что Бог создал секс не только для рождения детей, так мы уже решили этот вопрос с вами. Также, что для наслаждения. Теперь, как можно максимально получить наслаждение от интимных отношений и как правильно вообще заниматься сексом? Это то, что мы рассматриваем сегодня. Итак, если вы пишете искусство секса. Искусство секса. Дорогой, дай мне, пожалуйста, картину повесь, чтобы я... Искусство секса. Он врач. Поэтому он не имеет права рисовать такие вещи. Конечно, я слышал, что это художник рисовал, но какая разница? Понятно. Не убегай, брат. Так. Искусство секса. Для чего Бог сотворил секса, интимные отношения? Если вы хотите знать, это интересно. Для того, чтобы достигать максимальной гармонии. Максимальной гармонии между мужем и женой. А также знаете, что секс – это вещи, самые последние уровни выражения любви между мужчиной и женщиной. Самое высокое, эмоциональное, самое высокое выражение. Вы можете, как ты хочешь, выражать любви друг к другу, вот так. Все будет понятно, но не до конца, пока у вас не будет секса. Между женой, мужем и женой, это есть самое, то, что Бог это самое образовал, самая высшая степень выражения любви друг к другу. И в этом процессе, поэтому Бог говорит, что двое станет одна плоть. Так? Именно в этом процессе, именно через секс, человек обвиняет между супругами кровь. Ваша жизнь перемешается через секс. Поэтому это не шутка, дорогие мои. Жизнь перемешается. Кровь перемешается во время секса. И поэтому именно через секс можно передавать самые страшные болезни друг другу.
Потому что этому смотри, с кем ты, слава Богу, что вам это уже не грозит, конечно. Я ты смотри, с кем ты спишь, но вы уже только со своими супругами, конечно. Аллилуйя. Вот, и я хочу сказать, что в сексуальном и половом отношении самая высокая цель любого сексуального акта – это достижение, кроме произведения детей сейчас, конечно, кроме размножения, это достижение максимумного удовольствия. А как это называется? Это называется оргазм. Оргазм, да? По-русски то и так, да? Оргазм. Вот. Самое высокое выражение, самая большая сила, которая есть именно в наслаждении в сексуальном плане, чтобы получить оргазм. Очень многие женщины обычно сложновато получить оргазм, потому что либо они не умеют, либо мужья не умеют что-то не то. Но сегодня мы поможем друг другу выяснить этот вопрос. Итак, я хочу во-первых сказать нам, что если человек для мужчины, оргазм для мужчины, это небольшая проблема. Оргазм для мужчины в основном достигается, когда он выпускает мужской половые клетки, или как это? Жидкости. Семейные жидкости. Или сперматология. Сперма, да. Или сперма. Когда он выпускает сперму, в основном он достигает. Он уже это уже доказательство, что это его высокой вершины наслаждения для мужчины. Но для женщины это намного сложнее. Оргазм для женщины это тоже вершины сексуального отношения, вершины интимного отношения, когда она достигает самый большой пик, самый пик этого отношения. И очень часто женщины даже не знают, что такое оргазм, и женщины даже не понимают иногда, если они уже достигли оргазма или нет. Но на самом деле у женщины больше способности достигать оргазм, чем мужчины. Допустим, мужчина может достигать оргазм и только, может быть, после одного эякуляции у вас называется, да? Ага, эякуляции, так? Эвакуация, да. Эвакуация это когда что-то связано с самолетом. Это, конечно, тоже похоже на самолет, но это духовное такое. Короче, еще, не будем. Эякуляция это когда мужчина выпускает это семенные жидкости или спермы. И после эякуляции обычно мужчине потребуется от 10 до часу, от 10 до 60 минут разные, чтобы прийти к себе опять. Но в процессе одного акта, допустим, женщина может достигать оргазм, может быть, несколько раз, от 1 до 5 раз, может быть, даже иногда больше у некоторых женщин. Конечно, это тоже зависит от длительности оргазма. Поэтому, если женщины найдут способы достигать оргазма, и они поймут, что такое достижение оргазма, и они с мужем, поэтому каждый муж и жена, вы должны изучать этот вопрос очень глубоко между собой и научиться получать, достигать оргазма, особенно женщины. Если женщина научится достигать оргазм, то она будет способна получить максимум наслаждения в взаимоотношениях, именно интимные отношения. Это очень важно, чтобы вы научились это. И при том она может получить это в течение одного акта несколько раз.
I pamogat ishio muju itinade ishade ele shetele raza. Este cadești la coate țiluri. Amen? Ia sajileni когда я был студентом, да, я не гулял, конечно, я не был с русскими или с другими женщинами, но я был верующим. Но когда я жил в общежитии, да, я слышал разговоры между студентами, потому что мы жили в общежитии иностранцев, там очень много девушек. Это как паломка это было. Или как у вас? Паломничество. Они все хотели попробовать иностранцев, особенно африканцев. Вот. И женщины всегда говорили, эти девушки, женатые женщины, ходят в общежитие за студентами. Это мне было очень странно, потому что многие из них, потому что они не знают, что такое вершины сексуального отношения. Они никогда не попробовали, никогда не испытывали оргазм. Они никогда не испытывали наслаждение в сексе. И очень многие из них фригидные. И они хотели, чтобы иностранцы их разбудили. И очень много грязи в миру. Это мир. Но, слава Богу, что Бог нас избавил оттуда. Аминь. И я слышал очень многие эти вещи, но мы не должны позволить себе, чтобы такая картина или такая картина существовала в Церкви Божьей. Если оно есть, давайте поговорим лицо к лицу, откровенно, и решим этот вопрос для себя. И зададим вопросы, если что-то непонятно. Чтобы, если Бог нам это дал, если Бог это вложил в нас, тогда давайте будем научиться у Него, не у мира, не у Голливуда, не у каких-то фильмов, как у вас называют, порнографических фильмов, не у картин какие-то смешные, а у церкви, у того, кто создал это отношение, во-первых. Без извращения всяких. Поэтому давайте посмотрим, как, особенно, поэтому я не буду останавливаться особенно на то, как привести мужчину к оргазму, потому что это без проблем. Каждый мужчина способен, если вообще он способен к чему-то делать, он должен это уметь делать. Просто, если у него этого нет, у него не было не детей ничего, значит, он, как вас, импотент, да. Так что, если мужчина может, то он достигает оргазма. А женский оргазм можно делить на два вида достижений. Два вида достижения оргазма для женщины. Пишите себя, не стесняйтесь об этом. Вам придется учить ваших подруг. Первый вид достижения оргазма для женщины называется клиторальный оргазм. Клиторальный оргазм. Второй вид достижения оргазма для женщины – это вагинальный оргазм. То есть, обычно это называется как по-русски все это половой орган женщины. Влагалище, да? Так. И клитор, вот что такое клитор, так? Головка клитора. Клитор, вы все понимаете, что такое клитор. Мужчина, я объясню вам, может быть, кто из вас не знает. Вы думаете, что это смешно? Но я знаю, что я делаю. Может быть, даже некоторые женщины не знают. Короче, это тут твердая штука, которая, или как лучше, вещь, которая почти в центре влагалище женщины. Вот. Это твердое там, и я вам скажу что-то. Наука, медицинская наука уже делала исследования, чтобы знать цель, и для чего все-таки Бог создал клитор для женщины. И выяснили, что оно не надо вообще для существования женщины и для ее способности быть матерью. Единственная причина, почему она существует у женщины, которую люди могут найти на сегодняшний день, это только чтобы доставлять женщине
возбуждение, сексуальное возбуждение. Потому что, вы знаете, конечно, что, я не буду остановиться на этом, но что у женщины есть точки, разные точки возбуждения, так? Грудь, в основном люди знают поцелуй, грудь, это рот, и через поцелуй, и люди знают еще груди, и что это точки возбуждения для женщины. Но вообще, это самый такой, кроме в районе влагалища, или как у вас называется, сейчас я найду свое записку по-русски. Сейчас. Влагалище, да. Влагалище самый такой чувствительный орган в женщине вообще. Это клитор. Серьезно. Клитор это самый чувствительный. Это то, что больше всего может привести женщину в чувство, в сексуальное, половое чувство. И очень часто люди, которые не изучали сексологию, и люди, которые не понимают искусство секса, они думают, что мужчина особенно, что тем больше ты входишь туда, влагалище, тем больше удовольствия ты получаешь. Неграмотность. Потому что даже, да, кроме клитора, второй самый чувствительный орган для женщины это как влагалище, то есть само вагинальная часть, так? Вагинальная часть. И это именно само вход туда, проникновение, вход. И это второй, даже после клитора. И я вам объясню, почему вообще есть возбуждение у женщины именно в влагалище, когда вход, проникновение есть. И когда мужчина делает движение, это не в само влагалище или в само вагинальная часть, это возбуждение идет для женщины. Это не от этого она получает удовольствие. Она получает удовольствие, потому что благодаря это, так, здесь крайняя плоть клитора, да? Так, в лобок, так, и отвести, так, ага, слава Богу, это то, что я искал. Да, посмотрите, пожалуйста, сюда. Это общий вид влагалища, так? И то, что как я знал многие из этих вещей на русском, на английском. Короче, отверстия, которые вы видите сейчас, в основном в влагалище есть два отверстия. И главное отверстие, это большое такое, которое видно снаружи. И это не очень чувствительное, но когда у вас происходит проникновение и сексуальная реакция, и вход, и когда движение идет именно в отверстие влагалища, вы заметите, пожалуйста, это часть преддверий. Есть два преддверия, большое. При возбуждении это большое преддверие открывается, чтобы как бы дать ход в внутреннее преддверие. И при движении, пенис, это половой орган мужчины, очень часто делает контракт, прикасается к этому отверстию, внутреннему отверстию. Именно это внутреннее отверстие является самой чувствительной частью для женщины и дает ей удовлетворение и возбуждает ее именно в влагалище. Не обязательно внутри. Очень часто люди думают, что когда я именно тем глубже я проникну туда, там я буду хорошо. Но вообще-то, если вы хотите себе доставлять больше удовлетворения и жене доставлять больше удовлетворения, лучше не стараться, лучше придерживаться, но не слишком глубоко войти. А именно поверхностно, чтобы вы могли иметь самые близкие отношения и близкое прикосновение к преддверию влагалища. Это способствует тому, чтобы быстрее привести вашей жены к состоянию оргазма. Но, я вам скажу, самый простой способ, потому что есть мужчины, которые часто имеют проблемы ранней эякуляции, так? И они не могут держать себя, как только что они входят. Мы тоже потом это посмотрим. Но из-за того, что
мужчина может достигать оргазм в течение 5 минут, от 5 до 20 минут, быстро, или даже некоторые 2 минуты, они уже все, влили все туда и все. Если вы учитываете, что, конечно, в такое время жена еще не достигнет оргазма, никак, она еще далеко от оргазма. Поэтому очень важно, чтобы вы знали искусство прелюдии. Мы знаем, что такое прелюдия, да? Это игра до секса, это игра до акта. Игры, разные игры. Игры до акта, это не просто то, что вы делаете на постели. Прелюдия начинается именно с раннего утра. Какое вежливое слово вы говорите своей жене? Комплименты, какие вы делаете ей? Как вы встречали ее после работы? Или как вы встречали его после работы? То есть игры, прелюдии должна начинаться не именно на постели, когда вы уже портили ей в течение дня настроение, понимаете? Когда ей уже тяжело в течение дня, может быть, после того, как вы уже дали ей несколько кулаков в течение дня, а потом вы говорите, давай, это не серьезно, мягко говоря. Амин. Поэтому прелюдия это не только на постели. Прелюдия начинается в течение дня. Комплименты. И особенно, насколько вы любите и уважаете ваши супруги. И потом, конечно, на постели, это главная часть прелюдии должна быть. То есть, вы не должны мужчина, особенно, очень часто хочется, вы только хотите проникнуть туда. Научите держать себя, свои чувства. И в это время, чтобы в первые 5, 10, 20 минут, вы научитесь раньше заниматься прелюдией. Минут. 20, 10, минут, или сколько минут вы проводите, заниматься прелюдией. Именно с поцелуем, ласки разного рода, груди и особенно влагалище, районы влагалища. Не массаж, как такового, это самое. А ласка. А то если вы будете просто мужскими руками, которые вы работаете на станке, массаж делать, то боль будет больно. Поэтому вы должны просто ласково, обычно, да. И именно до того, как вы пустите ваши спермы, вы должны ласково заниматься над вашей женой. Не просто поцелуем и сосредоточить внимание на груди. И ты ниже, опускать одну руку ниже, может быть, и именно начинать работать возле сначала, и постепенно дальше. И когда она уже приходит на чувство, что я говорю? Я говорю сейчас о том, как привести женщину в состояние оргазма. Так? Потому что это сложно, это большая семейная проблема. Я вам скажу, может быть, 70% семьи женщины не испытывают оргазм. В бывшем Советском Союзе. Статистики так говорят. И поэтому мы должны, или может быть, они испытывают разовые и неудовлетворенные такие. И это способствует очень много измен часто. Потому что женщины хотят пробовать там или там. И мужчины тоже недовольны, они хотят тоже пробовать всякое. Но если мы говорим, что Бог сотворил это, и Бог может больше, чем чего-то нас научил. Кто научил Авраама, Адаму и Еве? Вы думаете, что это Голливуд? Или телевизор? Нет, а Бог научил им. Кто-нибудь слушает меня сегодня? Вот, поэтому научитесь пользоваться то, что у вас есть. И после того, как вы можете очень быстро, таким образом, просто ласково, ласкать влагалище вашей жены и особенно районе клитора. Массаж. Нежный массаж клитора. И таким образом, послушайте меня, пожалуйста, вы, мужчины, всегда должны пытаться привести вашей жены в чувство, именно в оргазм. Я вам уже сказал, что есть 2 вида оргазма, так? Вы сначала попробуйте, постарайтесь привести ее к оргазму именно через клитора. Аминь.
клиторальный оргазм сначала. После того, как вы привели ее в клиторальный оргазм, она уже готова, да? Уже готова. Иногда вы должны сдерживать себя. И если вам удастся привести ее в клиторальный оргазм, а потом только после этого вы входите туда, в нее, и после этого она уже готова для вагинальной действия, для сексуального акта. И буквально вам понадобится, может быть, несколько минут. И вы в это время вы придете в оргазм, вы смотрите на эякуляцию, и она вторично, уже сейчас, после того, как вы уже вошли в нее, сможет испытывать вторичный оргазм. А если вам удастся привести вашу жену 2 раза в оргазм, клиторальный и вагинальный, за ночь, за одного акта, то ваша жена должна быть отряде рада и довольна вам. Даже если она фригидная. И особенно если она фригидная, тем больше фригидной женщины, тем больше занимайтесь прелюдией. Тем больше она фригидная, тем больше занимайтесь клитором. Особенно. Амин. И я должен сказать тут, что мужчины, выдерживайте, дождите обычно до того, что мы называем вход, дождите по приглашению. Не входите без приглашения. Обычно. Есть такое понятие. Ход с приглашением. Ход с приглашением. Что это значит? То есть никогда не спешите ходить в влагалище вашей жены без ее полного расположения. Пускай она уже входит полностью в состояние, и что она уже сама вроде бы уже, она может быть не просит словесно, но вы видно, что она уже готова. Именно тогда вы можете входить. И тогда будет легче ей. И наслаждаться этим, и вам тоже наслаждаться этим. Все понятно? Как будто все здесь уже спали. А что это? Это мужской половина мужчины. Они похожи? Не похожи. Это Библия говорит, тело полового члена. Не Библия, это там написано. Что касается женщины, у вас не очень много сложной работы. Чувствительный орган у мужчины не очень так много. Есть вот тело, есть у него хорошее телосложение. И есть в основном его самый чувствительный орган, это просто его половой орган. И особенно его пенис. Пенис, вы все знаете, по-моему. Вот это то, что длинный такой. Вот это самый такой чувствительный, возбуждаемый член. И это в основном делится на, можно сказать, 3 части. Первая часть это просто тело, которое часто до обрезания, да, или как нас? Да, короче, до обрезания это тело имеет крайние плоти, которые покрывают головку. Вот. Но после обрезания, вообще-то медицина советует тебе мужчины иметь обрезание. Что это полезно для гигиеничности. Да, для здоровья женщины, чтобы избежать от некоторых половых инфекций. Вот. И поэтому хорошо иметь хорошие это самое. И иногда, если у вас, да, и очень часто, если у мужчины нет этого обрезания, это не случайно Бог придумал это для Авраама. Не случайно, все. Авраама, не Адама. Вот. Потому что иногда даже очень часто, если человек не обрезан, и иногда отсюда может исходить, как я считал, что не очень здоровые запахи. Такие.
i нужно постоянно, хотя бы раз в день мыться обычно. И, конечно, женщины тоже особенно, по-любому, вам необходимо быть осторожны, потому что очень многие мужчины толкают, очень многие мужчины, но они толкают тот факт, что мужчины очень особенно 2 раза или 10 раз более чувствительны к запаху, чем женщины, особенно половые, которые исходят из половых органов. И женщины, если ваш муж отвергает вас, заметьте себе это, мужчины толкают очень сильно запах, который идет от половых органов, женщины особенно. И я помню, когда я еще был в миру, у меня была одна девушка, которая постоянно, по-моему, 4 раза принимает душ каждый день. Говорю, что с тобой? И у нее было, по-моему, где-то около 200 трусы или такие. Она меняет каждый раз. Я говорю, что такое? А она мне говорит, для женщины, если она не принимает душ 2 раза в день, она не чистая. И я думал, это интересно. И оказывается, что она избежала это запах женский, чтобы я вообще очень хорошо заботилась о себе. А потом я начал изучать литературу, и я видел, что это играет немалую роль для мужчины. Запах он может это делать, но побыстрее он молится, чтобы закончили. Он уже не ждет тебя, понимаешь, пока ты придешь в орган, он убежал. Но заботьтесь о запахе, который исходит от вас. Если у вас есть оружие такое, парфюмерия, используйте там. Хороший. Так. Это называется мошонка. Вот. Иногда это тоже может быть чувствительно. Но, самый возбудительный орган для мужчины – это то, что мы называем головка полового члена. Но, женщины, слушайте сюда, не схватите каждый раз за головку. Потому что иногда у мужчины может быть проблема ранной эякуляции. И если вы сразу захватаете за головку, он это самое опустит вашу руку. Не поняли, да? Выпустил вам на руки. Вот. То вы не успеете даже не то, что испытывать оргазм сами, а далеко от этого, он уже в туалет убегает. В душ ваю. Если у вас есть муж, который слишком рано выпускает спермы, то не трогайте его, чтобы чувствительные органы. Наоборот. Амин? Оставь спокойно. Хорошо. Мы будем это, конечно, говорить попозже. Тут ничего сложного. Тут все ясно. Это правда. Но можно, конечно, потом изучать дома. Так. Давайте вам сказать, самый чувствительный части из эрогенной зоны. И что делать фригидной женщине? Мы все понимаем, что такое фригидная, да? Фригидная женщина, мы понимаем, что это значит? Это женщина, которая не возбуждается легко, тяжело возбуждается. И женщина, которая не проявляет активной сексуальной реакции. Я бы советовал таких мужей, чтобы они больше уделяли внимание своим женам. Фригидность часто приходит от воспитания или от душевных ран, или от, может быть, изнасилования или ранного, что-то подобное, или из-за плохого отношения мужчины к ним в прошлом, или просто боязнь
strach polowому aktu. To jest, może by ich wоспитывали так, чтобы думали, что это нечистое что-то. И если вы хотите привести вашу фригидную жену в чувство, прежде всего, вам необходимо научиться относиться к ней получше. Вы меня слышите? Научиться относиться к ней по-добрее, по-ласковее и делать ей больше комплименты. И именно говорит о том, что она, делать ей больше комплименты в течение дня. И когда и проводить больше времени в прелюдии. И это, вы можете говорить, что я ее посажу за телевизором, пускай она смотрит. Это, очень часто фригидные женщины это просто раздражает. Потому что обычно то, что мы видим по телевизору, это всего лишь искажение, и женщина это чувствует боль от этого, что не любит. Потому что очень часто там это не игра все-таки, то, что мы видим по телевизору, это фильм. И что это не искреннее чувство. А они хотят действительно переживать искреннее чувство. Поэтому вам необходимо показывать вашей женщине вашу искреннюю любовь очень сильно. И именно поменять ее эмоционально и душевно. Это то, что я могу. И это требует действия не только мужчина, и женщины тоже. Женщина тоже должна проявлять заинтересованность. Именно в том, чтобы она стала активной, она должна, иногда показывать и подсказать мужу самые чувствительные для нее места и действия, которые она больше нравится. Что можно еще делать с такой женщиной? Это может быть иногда нужно духовное освобождение, иногда нужно помолиться. И вы не бойтесь подходить к вашему пастору об этих вещах. Может быть, есть другие церкви. Вы не бойтесь просто рассказывать ваше семейное положение вашему пастору. Бог поставил его попечителем вашей души. И они помолитесь вместе. Это даже более надежно, чем экспертов. Иногда. Потому что Бог может разбудить того, что эксперт не разбудит. Аминь. И другие проблемы, которые у нас есть в половые отношения, это проблемы, которые связаны с мужчиной. Самая большая проблема мужчин – это ранняя эякуляция. И есть разные способы, как можно освободиться или излечиться от этого. И я думаю, что это было бы хорошо завтра начать это. Я начну с этого завтра. И на сегодня я просто еще говорю о положение в половом акте. Есть разные положения, которые муж и жена могут выбрать себе, но потому как им благоразумеется, как им хочется, как им лучше. Есть разные положения, которые доставляют разным людям разное удовольствие. Аминь. Это уже ваше внутреннее дело. Бог уже дал нам один большой закон о том, что жена не имеет власть на своем плоти, и о том, что муж не имеет власть на своем теле. И что необходимо делать здесь? Это просто, если я начну говорить о положении сейчас в половом отношении, то их слишком много, их около 30 положений. Не обязательно, что вы должны менять до 30 каждый день, но вы должны просто знать, какой самый подходящий для вас, какой дает вам больше удовлетворения жене, мужу, взаимоотношения. Но я бы хотел вам советовать, чтобы избежать скуки, да? Скучность. Однообразие, чтобы избежать однообразия в половом акте, вам необходимо со временем и время от времени менять положение при половом акте. Вам необходимо иногда, кто хочет, чтобы разные входы и выходы есть. Кому как нравится. Это внутреннее дело каждой семьи. Вот. Кто-то любит сидеть, кто-то любит сзади, кто-то любит стоять, кто-то любит... разные есть.
Вы пробуете все, чтобы, если вы не пробуете что-то, вы не будете знать, что вам нравится. Кто-то мне говорит, что кто-то я слышал какой-то скандал в Донецке, там есть церковь такая, слово жизнь называется. И здесь в Киеве есть один американец и жена, которые написали книгу, как быть мужчиной Божией и женщиной Божией. И там написано, что какие-то только прямолинейные отношения или что-то подобное. Стромберг, да. И короче, у нас недавно, 2 недели назад, я собрал, Бог мне побудил, собрать пасторы, ведущие служители Украины. И как раз я пригласил этого Стромберга там. А тот пастор из того города, из Донецка, он зажег все книги из Стромберга. Он говорит, что там внизу, это там плоское взгляд. Короче, они были, да, вражде такая. И чтобы это вас не отвлекало. Да, спасибо, да. Вот, и они встретились у меня в офисе. И я говорил им, что у вас вражда, как два проповедника могут враждать, бороться между собой. И этот Стромберг начал говорить, что он не продает мои книги, он жгет мои книги и так далее. А он говорит, что он ерунду там пишет и так далее. Я говорю, что с вами, что, какая проблема? И они мне говорят. Я говорю, об этом. Кто-то мне тоже звонил и говорил, что они читали эту книгу, да? И говорят, что правда ли это или нет. Если нельзя, чтобы мы тоже перестали. И я спросил у Стромберга, неужели ты так думаешь? Он говорит, что нет, мы просто так написали, ну, как мы делаем. Оказывается, что нет библейского подтверждения для этого. Они говорят, нет такого, конечно, такого нет, просто их мнение они писали там. И они сказали этому человеку, что это же не закон, кто хочет. А тот пастор говорит, что да, это не закон, но вы же это не написали там. Не написали там, а мои люди начали спорить. Муж начал говорить, что я больше с тобой не буду, поэтому я пойду. Потому что мужья не верующие, или жены не верующие. А он говорит, что муж, такой, жена говорит, что такой церковь. Говорит, я пойду в вашу церковь, зажгу вашу церковь. Проблемы начали в семье. И поэтому они... Да, проблемы могут начать такие вопросы. И потом они покаялись между друг другом, что это просто, мы не знали, это наша точка зрения и так далее. То есть положение, это уже ваше внутреннее дело. Аминь. Никакой проповедник не имеет права вам говорить, что только отсюда войди, отсюда не выходи и так далее. Как у него есть своя жена, пускай он экспериментирует на свою жену. Скажи ему, что это моя жена, это мой муж, замужний проповедник. И мы еще говорили насчет противозачаточного средства. Мы об этом поговорим завтра, да? Хорошо? И об эякуляции тоже поговорим завтра. Как можно предотвратить рановой эякуляции и так далее. Как можно держаться подольше, короче. И проблемы средства противозачаточного. Вот. Завтра посмотрим эти вопросы. И, короче, вроде бы это Стромберг говорит, что вроде бы нельзя или что-то такое. Да, а там он говорит, что он это не написал в этой книге. Я не знаю, кто считал, что нельзя. Там не написано? Да, он говорит, что он такое не написал. Просто произносится семьи. Да, это то, что они пишут. Но это не Библия, это нету. Да, из песни, они мне сказали, что то, что они привели, из песни, там же не было акта. Там просто муж и жена смотрят друг другу на лицо, так, говоря себе комплименты. Это же не акт. Человек просто может, что он хочет. Ну, чтобы писать, чтобы оправдаться. Вот, короче, вопрос какой? Мы уже закончим сейчас, да? Да. Обрезание. Образом. Влияние.
Да, в основном нету особого такого разницы. Но если, допустим, мужчина, такой человек, который не может прийти быстро в эякуляции, да, не может достигать эякуляции, если он обрезанный, то это легче ему, потому что его головка чистая, она открыта, и она более чувствительна будет. Эякуляция, она очень редкая, но существует. Я помню, однажды в офис пришла женщина, которая убежала из дома, от мужа. Да что случилось? В основном наоборот бывает, что женщины всегда... Сколько людей я не принимал в офисе, это женщины жалуются, что их не приводят в оргазм, и что недостаточно. А тут она говорит, что слишком много, она убежала к своей матери. Потому что он, если 5 часов, он только что начал. Короче, он не может достигать эякуляции. Это большая проблема тоже. Но это редкая проблема. В том случае, если он обрезан, можно просто помочь ему через головку пениса и приводить в больше чувства. Так, второй вопрос. Да. Женщины, да. Я вам объясню почему. Да, есть такое действительно, мы, которые примитивные народы, особенно в Африке, есть такие традиции, когда они обрезают клиторы женщины. Вы знаете почему? Потому что даже из древе известно, что клитор это самое чувствительное, даже там, в этих всех народах, вроде бы они примитивные, да, но они знают почему-то. А медицина только 10 лет назад, 70-х годов обнаружили, что клитор только для возбуждения женщины. Только 70-х годов. Даже в Америке самая прогрессивная, открытая страна, только 10 лет тому назад. Потому что в традиции, во всех традициях раньше были то, что вообще женщины в основном только были как средство удовлетворения своих чувств. Вроде бы у женщины не должны проявляться сексуальные, это самое, слишком много, поэтому. Но, короче, выяснили в этих народах, что клитор это самый чувствительный орган у женщины. И вы знаете, что они делают? Чтобы предоставить их девушек в раннем возрасте гулять или беременеть. Вы знаете, очень много проблем ранней беременности бывает. Чтобы они не гуляли, они отрезают клитор, чтобы чувствительность стала меньше. И очень часто у таких девушек бывает проблема, потому что они становятся фригидными, когда они уже выходят замуж, чтобы их включить бывает тяжело. Это кошмар. Я считал, я вообще никогда это даже в голову бы не пришел. А однажды я просто читал газету, какой-то журнал, а в Франции это произошло. Есть некоторые африканцы, которые франкоговорящие, которые живут сейчас во Франции, но они африканцы, они и приехали туда давно, а у них это практикуется. У них там джуджумайн, это, народные врачи. Вот, они всегда, когда после рождения девушки, они отрезают. И правительство Франции узнало об этом, и они судили эти африканцев. Я читал это в газете, я захватил за голову, что за действие такое, оказывается, что оно есть. Чтобы уменьшить сексуальное побуждение женщины. Поэтому они это делают. Но в конце концов, когда женщина становится взрослая, после того, как она все равно достигает, можно ее восстановить, и она, если она отрезана, она может еще прийти и достигать так. Орал, это называется оральный секс. Влагалище, оральный секс, я, допустим, не рекомендую, не хотел бы поощрять это. Потому что, я не знаю, но есть слишком достаточно способов, как получить удовлетворение, чем оральный. Может быть, оральный, может быть, в теле, в груди и так далее, но влагалище, я не думаю, что это обязательно, но лазить туда языком.
Ну, короче, не написано в Библии, что нельзя, конечно, это просто мое мнение. Так, какие вопросы еще? Или только он разбирается, потому что ты врач или что ли? Или только у него есть жена? Так, у кого-то вопрос еще? Проблема, да? Да, есть запретные способы предохранения. Я завтра буду полностью говорить о предохранении и способы, которые я думаю, что не желательны для христиан. Это есть способы предохранения, которые уже после зачатия, после сочетания яички, да? Вот. После того, как они уже сошлись, если человек делает аборт, предохранение, это уже не предохранение, это уже называется аборт. А мы, христиане, мы не делаем аборт ни в коем случае. Даже если мы не хотим этого ребенка, мы молимся, и Бог приходит нам навстречу. Потому что это убийство все-таки. Даже после несколько дней уже ребенок есть. После несколько часов, после 44 часа уже ребенок есть. И нам не надо убивать. Люди, которые убивали своих детей до Бога, Бог прощает и омывает кровью Иисуса. Но теперь мы уже познали истину. Даже если 50 лет у нас будет беременна, Бог знает, как найти выход для нас, чтобы не делать выход, это самое, аборт. Аминь. Так. Очень хороший вопрос, да? Очень хороший вопрос. Это хорошо, потому что очень многие уже читали разные литературы. Это такой же вопрос, как называется, как астрология, да? Астрология, гороскоп, да. Точно таким же образом, как гороскоп не влияет на верующего человека. Зачем мне верить, допустим, в гороскоп и в луна, и звезды, когда я верю в того, кто создал их?